Доброго ранку, з вами передача Наше здоров'я і я, Руслан Фісенко. В повсякденному житті ми часто чуємо скарги на проблеми з серцем, але це поняття включає в себе багато різних захворювань та станів. Що тут до чого нам допоможуть розібратися лікарі з кардіологічного диспансеру. Віталій Анатолій, ми часто слухаємо такий термін, як проблеми з серцем. але це не одна проблема. Що входить в це поняття? На даний момент, к сожалению, у нас. В нашей стране проблема с сердцем ⁇ это такое распространенное понятие. Любая боль, любой дискомфорт. Все, что угодно в области сердца, да, это уже э, врачи первого уровня э, приписывают к сердечно-сосудистым заболеваниям. Э, к сожалению, на практике оно оказывается далеко не так. Э, и любой пациент, который жалуется на какой-либо дискомфорт в области сердца, на э, боли в области сердца, тем более, он должен быть э, детально, весьма детально обследован перед назначением любого лечения. То есть, к чему я веду, что пациент, который приходит к врачу и жалуется, что у него что-то не так с сердцем, он не может быть просто послушан фонендоскопом и на основании этого назначено лечение. Он должен быть детально дообследован. Проблемы с сердцем в достаточно хорошем проценте случаев окажутся проблемами либо с позвоночником, либо с какими-либо другими органами, с нервами, да, но далеко не с сердцем. А какие острые сердечные проблемы встречаются чаще всего? Чаще всего это острый инфаркт миокарда, либо нестабильная стенокардия. Как правило, и то, и другое возникает из-за каких-либо проблем с сердечными сосудами либо это на фоне хронического заболевания сосудов какая-то дестабилизация состояния, либо же бывают и такие случаи, когда у относительно здоровых людей из-за влияния каких-то различных факторов происходит спонтанное закрытие сердечного сосуда. И на фоне этого возникают боли, возникает опасность получить инфаркт миокарда. То есть опасность того, что сердечная мышца, какая-то часть сердечной мышцы умрет безвозвратно. Это острое состояние, которое, несомненно, требует э, немедленного реагирования и немедленного лечения. Насколько мне известно, вы входите в ассоциацию европейских кардиологов. Как Европа решает эти проблемы? Э, на данный момент по всей Европе стандартом э, в лечении вот как раз острых ситуаций, да, острых коронарных синдромов, так называемых, когда есть проблема с сердечным сосудом, является проведение вот процедур тех, которые мы проводим, в течение буквально 6-12 часов после начала болевого синдрома. То есть есть боль у пациента в области сердца, пациент немедленно вызывает скорую помощь. Скорая помощь немедленно доставляет пациента в кэтлаб, так называемый. У них называются катетеризационными лабораториями подобные структуры. Вот, как у нас рентген-эндоваскулярный блок, у них катетеризационная лаборатория. Сразу же делается, выполняется коронаровентрикулография, то есть проверка сердечных сосудов, есть ли там сужение, есть ли там закрытый сосуд. И в случае, если там действительно боли те, которые у пациента есть, возникают на фоне того, что сосуд закрылся, его сразу же открывают и ставят туда стенд, такую металлическую распорочку, которая оставляет сосуд на будущее в открытом состоянии. Таким образом, эта процедура позволяет нам предотвратить инфаркт миокарда. Инфаркт миокарда – это время зависимое понятие. Закрылся сосуд, нет питания сердечной мышцы. Чем больше времени пройдет от момента, когда прекратилось питание, тем больше миокарда, то есть сердечной мышцы, умрет. Если прошло, там, скажем, полчаса, то умрет очень маленькая часть сердечной мышцы. Если прошел час, то умрет больше. Если прошло 12 часов, то умрет практически весь миокард, который находился в зоне ответственности этой артерии, там, где она закрылась. Поэтому чем скорее сделана процедура, тем большую часть сердечной мышцы мы можем сохранить живой и жизнеспособной на будущее. Данная проблема не зависит от времени суток и может случиться в любое время. В Европе эти службы работают круглосуточно. Абсолютно верно. В Европе катлабы работают в режиме 24 на 7, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Естественно, мы стараемся тоже стремиться к такой работе. Ну, к сожалению, есть много факторов, которые ограничивают наши возможности. Но я думаю, что это перспектива, от которой мы никуда не денемся. На данный момент мы стараемся принимать пациентов практически в круглосуточном режиме по возможности. А на будущее я думаю, что это будет в обязательном порядке. Это современные технологии, они, как правило, дорогостоящие и недоступные обычному жителю. Государство оказывает помощь в проведении этих операций? Этих Несомненно, технологий. помогает. Дело в том, что да, это вообще эти операции чрезвычайно дорогостоящие. То есть имплантация одного стента только по себестоимости расходных материалов того одноразового оборудования, которое мы используем на каждого пациента индивидуально, она составляет около 20 тысяч гривен. Большую часть этих денег выделяет государство. На данный момент у нас есть бесплатно стенты, которые стоят где-то по 10 тысяч гривен за одну штуку. У нас есть наборы катетеров для проведения коронарографии более чем полторы тысячи за один набор. То есть много чего государство выделяет для обеспечения проведения этих операций. К сожалению, не все, конечно, но я думаю, что в будущем ситуация будет изменяться в лучшую сторону. Кроме того, не будем забывать, что сам ангиограф, в принципе, приобретен за государственные деньги. Это была инициатива президента Виктора Федоровича Януковича да, по выделению на область бюджетных средств субвенции для организации. Вот такого вот рентген-доваскулярного блока. На данный момент, к сожалению, у нас э, не так, скажем, много различных расходных материалов для проведения э, интервенций других профилей. То есть я имею в виду, там, допустим, почечного стентирования, стентирования сонных артерий, э, проведение эмболизации различных, э, имплантации кава-фильтров. Но я думаю, что в будущем мы, э, в общем-то, проводили заказ за государственное средство подобных расходных материалов и я думаю, что они будут выделены и мы сможем э, вот тот весь тот спектр э, помощи, который мы оказываем, э, оказывать за государственные деньги. То есть я надеюсь на появление бесплатных кава-фильтров, потому что это, в принципе, тоже относится к экстренным состояниям, когда пациенту необходимо предотвратить смертельно опасное состояние да, для него либо же это выделение бесплатных водителей ритма тоже, когда пациенту необходимо поставить искусственные водители ритма для того, чтобы гарантировать, что он будет жить дальше. То есть, в общем-то, в этом отношении, я думаю, что государство будет нам и в дальнейшем помогать, и мы это все будем ставить за государственные деньги. Ко всему новому люди, как правило, относятся настороженно. Вы уже работаете больше года. Как за это время поменялось отношение ваших пациентов к тому, что вы делаете? Я бы сказал, что в целом отношение, конечно, поменялось, потому что если раньше более недоверчивое отношение было, более вот такое какое-то неприятие было, то на данный момент пациенты в нас верят уже. Если говорить в целом об отношении к процедурам, вот к коронаровентрикулографии, к стентированию, то пациенты у нас на данный момент продвинутые. Они читают в интернете, да, они э, где-то находят различные источники информации, и они знают, что эти процедуры являются э, необходимыми и правильными. Вся Европа, весь мир работает вот таким образом. Никто не лечит. Забит, забитый сосуд просто таблетками в надежде на то, что это забитие куда-то рас, рассосется да, или закрытие сосуда. Такого не бывает. То есть процедуры это доказательная медицина, эти процедуры уже доказаны, что они работают, что они работают так, как надо. Тут скорее вопрос доверия пациентов именно к врачам, которые работают. Но на данный момент наметилась, конечно, положительная динамика, мы не так давно работаем, но сейчас уже пациенты к нам приходят с доверием к нам и ложатся на стол, в общем-то, доверяя нам свою жизнь, это самое главное для нас, то, что мы завоевали какой-то авторитет уже. Поделитесь своим опытом как кардиолога. Какой образ жизни поможет избежать этих заболеваний? Конечно, одним из главных факторов риска возникновения сердечно-сосудистых заболеваний является курение. То есть то, что сейчас с маленьких лет наши люди начинают курить, это абсолютно негативная тенденция. Во всем цивилизованном мире курение уже считается чем-то постыдным. У нас, к сожалению, еще в этом отношении в умах людей век каменный. Первонаперво, это бросить курить, если вы курите, и не начинать, если вы не курите. Потому что сосуды курильщика злостного, когда мы делаем коронарографию, они отличаются коренным образом от сосудов здорового человека. Это полностью поеденные, изъеденные атеросклерозом сосуды, на которые, честно говоря, даже страшно смотреть. Это первый фактор. Второй фактор ⁇ это то, что, конечно, здоровый образ жизни, контроль диеты своей, сбалансированная диета, то есть излишний вес, это тоже предиктор сердечно-сосудистых заболеваний. Минимум 150 минут в неделю каждый человек должен иметь дозированной физической нагрузки. Что означает дозированная физическая нагрузка? Это физическая нагрузка, которая не вызывает какого-то особого дискомфорта. То есть, если это бег трусцой, то не должно быть какой-то серьезной одышки, не должно быть чрезмерной какой-то физической нагрузки такой на пределе возможностей. Если это езда на велосипеде, да, то то же самое, плавание, то же самое. То есть, не спорт высоких достижений, дозированная физическая нагрузка. Кроме того, питание сбалансированное, поменьше жирной пищи, то есть вот наше повальное увлечение свининой, которая является достаточно тяжелым мясом, да, в которой много, э, скажем так, холестерина, холестерина низкой плотности в основном, э, это негативное явление. Каждый должен знать примерно хотя бы, сколько он калорий в день потребляет и сколько он калорий в день расходует это будет залогом того что э, лишний холестерин ну грубо говоря да для неспециалистов лишний холестерин в организме накапливаться не будет и тогда это будет залогом, того, что с сосудами сердечными будет все нормально и вы будете вести долгую и здоровую жизнь. Иногда приходится слышать о том, что красное вино может быть полезно для сосудов сердца. Как современная наука относится к этому? Достаточно интересный вопрос насчет алкоголя. Вы сами понимаете, много разных мнений, много разных исследований проводится. Лоббируют эти исследования разные, скажем так, ну не группировки, да, но группы. Одни, которые являются приверженцами потребления алкоголя, а вторые, которые являются противниками ярыми. Скажем так, на данный момент из всех тех исследований, которые проведены, действие натурального красного вина действительно доказано, что оно позитивным образом влияет на состояние сосудистой стенки и сердечно-сосудистой системы в целом. Нормами потребления, правда, этого вина является 2-3 бокала в неделю, насколько я помню, если мне не изменяет память. То есть это не литр, не 2 литра, не 3 литра в день, да, как у нас привыкли некоторые потреблять алкоголь, а 2-3 бокала в неделю. Тогда да, тогда действительно будет гарантировано э, лучшее состояние сосудов и на будущее лучшее самочувствие человеческий организм как аквариум который на две трети заполнен водой и чем больше ему лет тем страшнее выглядит осадок на его стенках и если мы не будем его чистить и доливать качественную воду все живое рано или поздно в нем умрет а сам аквариум можно будет разбить или выбросить мы дышим грязным воздухом едим искусственную пищу и пьем мертвую некачественную воду но если экологию мы исправить не в силах то следить за качеством пищи употребляемой нами воды вполне нереально, тем более что именно вода задает тонус всем процессам в организме, она основной источник энергии и только с водой усваиваются все полезные макро и микроэлементы и витамины. Но знаете ли вы, что попадая в организм человека, загрязненная вода вызывает около 80% болезней и на 30% ускоряет наше старение. А многие детские недуги, согласно исследованиям экспертов, и вовсе напрямую зависят от употребления токсичной воды. Плыв воды на людский организм – это тема, на которую написано тысячи науковых исследований. Ось хоча б декілька елементарних фактів, доведених науковцями, випиваючи 5 стаканів води на добу, ви можете на 45% знизити ризик захворювання на рак товстої кишки, на 80% рак грудей, а також на 50% зменшується ймовірність онкологічних захворювань крові. Нестача води перша причина денної, втоми. 80 стаканів води в день може полегшити біль у спині та суглобах у 80% хворих. Один стакан води знижує спалхи голоду майже на 100%, згідно досліджень дієтологів Вашингтонського університету. Але не менш важливою є і проблема, де знайти достатньо якісну воду, тобто нешкідливу для людини, коли живемо, ми у несприятливих екологічних умовах, а природні джерела чистої води на планеті зменшуються досить швидко. Кожен з нас має своє бачення, як знайти для свого життя забезпечення саме очищену водичку. Наш співрозмовник Володимир Іванович Підопригора, полковник міліції у відставці, вже чимало років, очищує воду для себе та своєї родини за спеціальною методикою. Що таке вода? Вода, от треба напевно розглянути, вода складається з молекул води. Молекула води це два атома. Один атом кислорода і два атоми водню. Вони мають ядра, кожен атом всередині, кожне ядро має по 8 електронів, вони між собою взаємодіють і зв'язуються. Є таке розуміння, як ковалентний зв'язок. Напевно, хто вчився, ну, ми всі вчились в хімії в школі, ми знаємо ковалентний зв'язок це зв'язок атомів, зв'язок молекул. І чим сильніший цей зв'язок води. Тим вода є біль... більш жорсткою. Наприклад, ми всі пам'ятаємо такий досвід, коли ми воду насипали в школі багато солі, клали наверх голку і вона лежала. Тобто, чому вона лежить? Тому що зв'язок іонів водорода в воді дуже сильний. Ми знаємо таке природне явище, як дистиляція. Дистилірована вода вона десь має, в залежності від того, який там якість 5 10 5 міліграмів. Солей на літр. Запропоновано взяти у воду, додавить калія, магнія, потім, тому що калія в природі його майже немає. Його нема І якщо взяти нашу воду Дніпровську, то його там практично неможливо знайти, якщо зробити розклад хімічний цієї води. Магнія теж дуже мало. Потім можна ще взяти такий елемент, як цинк, але дуже малі пропорції, і магній. Ті научні роботи, які читав, доводить про те, що для людського організму, для того, щоб людський організм хорошо діяв і людина хорошо жила, потрібно, щоб кальція було в воді не більше 20 мг на літр. Тому що якщо менше. Погано, якщо більше, то вже погано. Як саме виглядає процес очищення, ми мали змогу побачити на власні очі. Процес приготування води є наступним. Це не я його придумав, я прочитав те, що написали розумні люди академіки. Я тільки цим користуюся. Вчора я купив 20 літрів води дистилірований. Я її для того, щоб приготувати, наливаю трошки ось цей кувшинчик. І Потім у мене є медицинські ваги. Ось тут є тим, що я міряю. Спочатку от у мене стоїть 4 банки тут. Спочатку ми будемо додавати у воду, розводити у воду сульфатний калій. Для 20 літрів потрібно 5 грам. Беремо гірку 5 грамову, кладемо з одного боку, ну і зрозуміло відмірюємо. Думаю, що я приблизно вгадав на 5 грам, трошки перебільшую, бачите. Ну, Але це 5 грам, там дозволяється десь 5500 додати і так далі. Тому я ну, от візьму, щоб було відповідало 5 грамам. Це був сульфатний калій, а це сульфатний магній. На, 10 літ, на 20 літрів сульфатного магнія необхідно 1 грам 400 мг. Ну, скажем там 1 грамм 400 міліграмм, а 1 грам 500 мг. Тому я беру ці гірки: 1 грам 400 мг і вимірюю сіль. Сульфатний магній. Висипаємо воду. І тепер у нас третя сіль це буде сульфатний цинк. Я розповідав. Взагалі це довго розповідають, що ці солі всі впливають, але в цій ситуації в цій воді не головне, солі. В цій воді головне вода. Сульфатний цинк його треба за правилами 200 мг на літр. Тому я беру гірку, яка дорівнює 200 мг, кладу сюди, достаю сульфатний цинк. 200 мг. Це все 200 мг. І четверта сіль у нас є сульфатний марган. Сульфатного марганця для 20 літрів води необхідно 5 міліграмів. Один е, міліграм це тисячна частина грама. Тому в е, мене є гірка тільки на 10 міліграмів. Виміряти це тобто, неможливо. Тому я виміряв раніше і беру от на кінець ножика. Трошки. Це дорівнює 5 мг. І засипаю сюди. Це зовсім зовсім мало. Потім я це все розмішую. А взагалі-то я е, не розмішую, я просто на ніч ставлю його, насипаю туди солі, і за ніч сіль. Вода дистилірована вона володіє великими розчинниками. Тут треба, напевно, хвилин 3-4, поки я розведу цю сіль. Так, тепер я сіль розвів, Розведену сіль, я заливаю. Там трошки залишки, їх треба змити, це такий вже процес несуттєвий. А тепер з цієї води будемо пити чай. Я запрошую на чай. Взагалі, наш організм створений природою так, як устройство ідеальне, так? і людина докладає дуже багато зусиль, щоб його спортити там водою, харчуванням і так далі, зовнішнім середовищем. Тому коли починаєш в організм вкладати щось інше, от я, як і всі, пив звичайну воду. Так? А потім, коли починаєш пити іншу воду, Організм починає, він же цього не розуміє, він в одному середовищі в нього було, тобто одні реактиви йому давали якісь там, да, тому що вода це певні реактиви, а потім почали давати інші реактиви. І організм починає опір робити навіть цьому. І він повинен пост... змінитися. Тобто, оцей постійний динамічне середовище людського організму, воно повинно змінитися. І спочатку, коли я замітив, що в мене здоров'я дуже почало падати вниз. Спочатку, що ми робили взагалі яблучний уксус? Ми його зараз робимо. І пили цей яблучний уксус, і ми на нього дивилися як на лікарський засіб, навіть капали, там, боялися. Потім я вичитав про цю воду, почали під цю воду. Ми її п'ємо, я п'ю десь, ну і моя там родина, десь четвертий рік уже. А як ваша родина дивиться на ваше захоплення чи приймає участь у вашій системі? Моя родина на це дивилася, які як і дивляться якісь люди сторонні, які сказав, що ти п'єш діст стрільну, яку ми заливаємо в акумулятори, вони дивляться отак, знаєте, великим очима. Але враховуючи те, що видно динаміку, що коли це вживає і це стає краще, вони зараз всі п'ють. П'ють і мої друзі, яких я переконав багато, які готовлять уже самі е, цю воду, п'ють п'ють моя родина. Батькам я відвожу в село, всі п'ють. І я хочу сказати: навіть п'ють маленькі діти, внуки, тобто мої, це не діти, діти, в мене дорослі, внуки п'ють і видно позитивну динаміку в їхньому здоров'ї. Ну, для того, щоб на них не говорити нічого, я скажу про себе. На себе я можу взяти якусь там проблему, розказати про себе щось таємне да? У мене була аритмія. Тобто коли я так, коли брав міряв пульс, я читав, раз, два, немає, раз, два, три, немає. А зараз все є. Тобто аритмії немає. У мене було ну, два тромба в серці. Це коли я їздив на курорти, там ехом робили і знайшли лікарів два тромба. Зараз вони, вроді, не знаходять їх. Потім що там в мене в якомусь там році, років 30 назад, я була. Пічінка хвора. Потім вона була збільшена на 6 сантиметрів. Білірубін був два рази, декілька років, напевно, з десяток років держався повищений. Ну, зараз, слава Богу, цього немає. Ну і так більше, багато. Ви знаєте, коли я закінчив, я там працював в міліції, пішов на пенсію, я кожен місяць бачив, що з'являлася якась хвороба, з'являлося щось гірше-гірше. А зараз, чи мені здається, чи може так насправді, я бачу, що ну, все це зникає, я себе почуваю нормально. Я кожен ранок просипаюся, до речі, і сплю я зараз хорошо, то не міг спати. Ну, про сон ми можемо поговорити окремо, як вода, як pH, наше внутрішнє середовище впливає на сон. Коли виспишся, то, знаєте, і встаєш бодрим і хочеться і якимось спортом зайнятися. Дійсно, про фізкультурні навантаження Володимир Іванович не забуває. Тренується безпосередньо у власному дворі, а потім з надійним резервом бадьорості встигає зробити за день безліч справ. Чи наслідувати запропоновану систему очищування води нам? Відповідь кожен знайде для себе сам. Головне розуміти, що оздоровлення це теж непроста робота, і про цю тему не варто забувати нікому. Сьогодні ви дізналися багато про захворювання серця та сучасні технології лікування, що вже доступні жителям нашої області. Лікуйтеся професійно та грамотно, а краще взагалі не хворійте.